пространстве для вас композиция из нашего последнего на сегодняшний день альбома «Противостояние». И, впрочем, не буду забегать вперед, новости от группы я потом вам расскажу. Сейчас пока музыки очень много. И следующая композиция, которая прозвучит для вас, это будет «Фортуна» с моего единственного на сегодняшний день инструментального альбома, который был записан в 2007 году. Единственный, но не последний, потому что я всерьез задумываюсь о втором, и материал на него постепенно копится. Вот, но, однако, пока будет звучать заглавная композиция с инструментального альбома «Фортуна» для вас.
группе. Может быть, многие знают уже из сети, я там уже где-то обмолвился о том, что наша группа приступила к созданию нового альбома. Причем как-то случилось это совершенно внезапно, и такое ощущение, что у нас просто навалились куча новых идей. Мы очень долгое время, вот перед моим отъездом, проводили в студии на нашей репетиционной базе новой. И мы готовим новый материал, который хотим выпустить где-то либо к лету успеем, либо, может, в самом начале лета. Мы хотим выпустить именно диск. Пока еще компании выпускают, ну, одна, во всяком случае, есть точно. Они выпускают диски, и мы хотим успеть выпустить именно пластинку, потому что не за горами время, когда, ну, наверное, уже этих диски уйдут в прошлое. Но с этим альбомом вот именно мы хотим торопиться. У альбома есть дежурное название «Неотвратимое», и совершенно точно будет так называться программа, и, скорее всего, и альбом. Но материал еще готовится, возможно, будут какие-то изменения, мы будем вас информировать. И следующая композиция, которая прозвучит для вас, будет называться «Иллюзия».